Всех приветствую. Я с утреца пораньше отправился в лес за грибами. Папа похвастался, что 2 дня назад нашел аж 11 белых. Для нашего леса это абсолютный рекорд, наверное. А я вышел в надежде поискать опята. Сейчас дойду до своих любимых гнилух. Надеюсь, там будет. Ну вот. Добрался я до гнилух. И вот первая опята. Вон еще на дереве. А вон там дальше еще. То есть все как и задумано. Приступаем. Вот такие красотулечки. Пакетик. И на земле растут, везде растут. А тут вот меленькие, не подросли еще. Вот они, прям по земле. А вон там что? Это что такое? Приятный бонус? Или подделка? Это приятный бонус в виде беленького грибочка. Вот какой. Ну, эти шлепаки я, наверное, брать не буду. Найдем что-нибудь поизящнее. Если не найдем, на обратном пути заберем их. Еще. И еще. А вот там уже кто-то построгал. Где-то рябчик свистит. Вот. Слышно? Далековато. Можно было бы взять с собой маночек, приманить. Может быть, снять удалось бы его. Совсем рядом поет, совсем рядом. Но я его не вижу. Вот он поет. Красотища. Вот еще. Только что до меня донеслись крики конкурентов. Лисички. И здесь лисички. И вот там лисички. И даже вот там лисички. Ой, сколько их тут. А рябчик поет все ближе. Но как включаешь камеру, замолкает. Ну давай. Вот он, красавчик, поет. Вот это красиво. Табуретку надо. Все, надоело мне эту березу встречу. Конкуренция растет. Кругом люди.
И меня уже человек 5 протопало, наверное. Пойду дальше, куда шел. Старый подберезовый. Но губка белая еще, может забрать. Какой чудесный пень. Поржи мне, поржи. И вот такая замечательная береза. Еще одна береза. Облеплена со всех сторон. Красота. Вопрос на засыпку. Смогу я через болотину перебраться на нашу сторону леса? Главное, с курса не сбиться. Солнце нам в помощь. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой. Полез. Так. Почти выбрался. Только вот куда я выбрался? Ой, вода. У меня сапог дырявый. А куда я выбрался? Кажется, я знаю, куда я выбрался. Это места Игоря Ивановича. Он здесь любит собирать. О, махало как. Сойку сожрали. Синичка. А там какие-то коричневые маленькие. Вон она. Едва различимы. Все, теперь я знаю, где я. Какой прямо на дороге. А какой вот там под елочкой прячется, это ж вообще. Трос какой валяется. Еще один. Эй, вылезай. Ух, какой. Загогулина какая. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот еще немножечко опяток. Где-то здесь была береза, на которую я в том году чуть ли не с лестницы лазил. Опять опята. Ладушки. Опята это хорошо, но я бы еще от одного беленького не отказался. Набрал я пакетик опят. 3 подосиновых у меня есть, 2 беленьких. И сейчас бы финальный аккорд, еще бы один беленький найти, и можно с чистой совестью идти домой. Еще одним беленьким мне не сфартило. Но все равно я очень доволен сегодняшней прогулкой. Иду домой. Всем удачи и пока. Нет, о какой красавчик стоит. А я уже почти вышел. Вот дома. До забора 30 метров.
Здорово.